продолжались всю ночь. Силы ВМС США пытались прорваться через город в поисках Халеда Аль-Асада. На улицах периодически слышны выстрелы. Войска Аль-Асада продолжают отступать к президентскому дворцу. Говорит лейтенант Васкис, Габан в пути. Такое веселье мы ни за что не пропустим. Простера! Б6, мы выбрались из болот. Спасибо за помощь. Будем удерживать левый фланг и обеспечим огневую поддержку. Конец связи. по вертолетам! Рикс, продолжай вести огонь, пусть лежат. Группа Би, заходите с правого фланга. Они отступают! Всем быть на чеку. Возможно, это ловушка! атакует из укрытия! Стойте! Вражеский танк на дороге! Кабан, Би-6! Т-72 за зданием! 60 градусов слева! Можете ответить! Ваш полный а вот Би-6, он у меня на терморадаре! Я переключаюсь на ручное! Целься! Ура! Охренеть! Вы это видели? Ура! Именно то, что надо! Отлично, Хабан! Многих перебили. Теперь убираемся отсюда к черту. С Вас понял, б шесть. Так это... Долго еще? Б-6... Второй взвод направляется к вам. Доложите обстановку, прием. Ценный груз целый не невредим. Мы почти у четвертого шоссе. Скоро должны увидеть второй взвод. Лейтенант Васкис на связи пират 25. Приближается оперативная группа для захвата Алясада. Объявляется Аврал, так что все срочно на борт. Прием. Вас понял. Арпехи, Только что сообщили о местонахождении Алясада. Все на борт. Вылетаем.